Уважаемые сограждане и не только сограждане, неважно какой вы национальности, какого вероисповедания, в дальнейшем то, что я буду говорить, прошу вас учесть, задуматься и проанализировать. Спокойно, без всяких эмоций, а просто проанализировать то, что я говорю. Может, хватит говорить, что у нас нет бандер. У нас УПА. Есть они, есть. И просто не хотят о них говорить. Ибо они сейчас контролируют ситуацию не только в Киеве, но и во многих городах нашей Украины. Последние события на Льва Толстого меня просто поразили. Насколько люди либо не хотят видеть, либо не понимают, что происходит. Это не только на Льва Толстого. Банки, рестораны, которые пытаются захватывать, коктейли Молотова привозят. Объясните, это нормально? Вы хотите такую страну и такую армию? То, что случилось на Льва Толстого, я не могу понять, и мне в голову не налазит просто такое. Незаконное ношение оружия. Это до 3 лет как минимум. Группа лиц, вступивших в слово, это 2, это часть 2, автоматически. Будьте любезны, захват помещения, избиение людей, угроза жизни людям. Это какие статьи должна прокуратура посчитать для того, чтобы наказать этих виновных? Хотя как их наказать? Если взять то, что помощник президента, не знаю фамилию, знать не хочу. В очках такой. Наверное, недоделанный человек с детства, ибо такого не можно было бы заявить в эфире журналисту на вопрос, что с ними будет, он просто ответил: ничего, вони підуть захищать Батьківщину. Это кого захищать вони підуть? Тех, кого только что издевали? Нет, это неправильно. Это не по-людски, это не по-человечески, этого невозможно допускать. Таких людей надо садить и не выпускать. Тюрьмы, я имею в виду. Потом дальше. Ультиматум по освобождению из СИЗО. Если вы не отпустите, то мы... Это как, люди добрые? Это корпуса прокуратуры избивают прокуроров. Какие, пожалуйста, Святошинский район пример. Все об этом уже наслышаны. Винница. Райотделы, прокуратура, подзои. Это тоже все как бы, все это нормально считается. Их не наказывают. То, что происходит в Донецке, там сразу же всех прихватывают и сразу везут в СИЗО. В Харькове тоже. Это как? Им можно, а этим нельзя. Нас ведут гражданскую войну. И ведут не Россия с Путиным, а нас ведут те, кто сейчас у руля. Нас ведет тот же Майдан. Не тот, который начинался, а который продолжается. Который был скорректирован западными службами. Неужели это непонятно? Не надо бояться русских, которые придут. Они не видят никого. До сих пор ни единого выстрела не было в сторону человека или жителей Украины. Не было. И не будет, надеюсь. Разве что только с нашей гвардией, которая будет состоять, это подразумевает, из таких же вот людей, которые захватывают какие-то подвалы на Льва Толстого, начинают избивать там людей. Вот в этих вот возможно, если они откроют хотя бы хоть какой-то там, хоть единственный выстрел прозвучит, вот этих будут, наверное, стрелять. И не только российские солдаты, я в этом уверен. То, что поднялся Донецк, Луганская область, вообще Донбасс, это уже не сигнал, это уже последний звонок произошел. Люди дальше не могут терпеть этого. Киевляне уже начали понимать, что на самом деле происходит. Их видят не только на Крещатике, их видят и на Большой Волге с автоматами. Это не есть хорошо, это совсем плохо. И если этого не понимать, это нужно быть вообще, вот как показывают сейчас рекламу, кто мы бараны, это действительно бараном надо быть для того, чтобы не видеть явного. Это бендеровцы, настоящие националисты, которые будут убивать, они будут добиваться своего только силовыми методами. Кто не с ними, тот против них. И вот этого непонятно. Никакого тут мира не будет в нашей стране, пока их не выведут. Я, на самом деле, очень в шоке, потому что эти люди будут служить в Национальной гвардии. Вдумайтесь, Национальная гвардия. Узаконенные бандиты. Это армия, которая только что избивала наших же сограждан, будет сейчас нас защищать. Это как? И этого не видит наше якобы легитимное правительство. Одни люди, те, которые сейчас эти законы даже приняли. И я очень рад, что услышал, что в Херсонской области уже высадился десант, российский десант. И очень рад, скорее бы уже дошли до Киева. Но это уже не за горами.
умрут все люди, терный Бог, все ответят. Этого терпеть никто не будет. Они пустили эту массу в Киев. Киев разрушается. Он уже не город, это просто какая-то база боевиков. Ни больше, ни меньше. Все, по-другому назвать невозможно. Даже солдаты батальона, федерального батальона морской пехоты, и те не признают это правительство. Пускай смотрят интервью, даже по которым по нашим каналам показывают. Они только слушают слова комбата. Видно, он мужик, потому ему и верят. А правительство они не будут слушаться. Это сказали солдаты нашего батальона Федосийского. Я не знаю, мне сердце болит, это тяжело. Это не только мне, это многим людям, которые переживают за судьбу нашей страны. Ее сами разделяют, такие как Яценюки, которые предатели, как Наливайченко, которые и являются сотрудниками ЦРУ. И он прекрасно об этом знает, пусть он слышит. Они могут только арестовывать тех, кто им не угоден. Так невозможно. Так невозможно. Этого делать невозможно. Люди добрые, очнитесь, вставайте, собирайтесь. Неважно, каких конфессий, какое вероисповедание, в какие церкви мы ходим. Неважно, поймите, это надо пресечь. Либо разрушится не только Крым отойдет, а отойдет Западная Украина будет себе, Центральная и Восточная Украина будет тоже уйдет туда. Все разрушите, сами все разрушите. Если мы так вот пойдем, пока не придут российские войска с миротворческими деяниями своими не помогут нам разобраться, провести свой эксперимент настоящий, который будет действительно настоящий, не за деньги, а просто все каждый выскажет свое мнение, проголосуем, изберем нормального президента настоящего. И тогда у нас будет все нормально. Но до тех пор, пока банда одна ушла, вторая пришла, ничего у нас хорошего не будет. Люди, очнитесь. Спасибо за внимание. Надеюсь, что вы поймете и услышите сами себя. До свидания.